Где бы вы ни оказались, закройте глаза и прислушайтесь к каждому шороху, звучанию города или к уголкам земли, далеким от цивилизации. Наш мир буквально наполнен миллионами оттенков звуков, и каждый из них неповторим. До 1923 года процветала эпоха немого кино. Всем известный Чарли Чаплин раскрыл и подарил миру так полюбившийся всем жанр. И это, конечно, комедия. В его фильмах впервые появился сюжет. Зритель начал сопереживать герою, следить за развитием событий. Чтобы создать правильное настроение, героя часто переигрывали, накладывалась подходящая музыка, но слова и мысли всегда доносились с помощью титров. В начале 20-х годов на сцену истории кинематографа выходит Ри де Форест. Однажды после просмотра кино в его голову пришла идея. Он такой красивый, хотелось бы услышать его голос. Как и многие его современники, он знал, что запись изображения и запись звука – два абсолютно разных процесса. Он решил использовать трубу граммофона, которая улавливала звуковые волны, преобразовывал их в вибрации и записывал на диск. Однако звук сильно отставал от картинки. Тогда было решено использовать свет для нанесения звука на пленку. При усилении громкости голоса лампочка горела ярче, при уменьшении – более тускло. Звук записывался прямо на пленку. Мерцание лампового устройства рисовало своего рода штрих-код, передающий ритм и громкость голоса. Позже чувствительность звукозаписывающей лампы была усовершенствована, и качество звука стало идеальным. Сегодня мы будем разбираться в звуковом оформлении, то есть во всем том, что не касается музыки. Как записать закадровый голос, чем занимаются фолио-артисты и почему так важны звуковые эффекты. Итак, по порядку. Вы выбираете самые яркие кусочки, выключаете звуковую дорожку исходников и накладываете подходящую музыку. Ролик, скорее всего, очень быстро затеряется среди таких же неуникальных. Зачастую, чтобы зритель уловил посыл, картинка и текст действуют сообща. Ваше видео должно заговорить. Но как это сделать правильно? Voice-over, он же закадровый голос, не должен повторять то, что зритель видит на экране. Ведь все мы не очень любим чувствовать себя глупенькими. Вы можете использовать как художественный. В стремлении создать совершенный вкус мы ищем вдохновение в природе. Важно, что ты делаешь для своих друзей. Так и инфостиль. Цены на билеты, полезные рецепты, историческая справка, да просто интересное легкое видео с юмором. Подумайте, какую информацию вы хотели бы получать от видео вашей тематики, и донесите именно эту мысль. Далее, качество звука. Никогда не используйте встроенный микрофон телефона или компьютера. Давайте просто сравним три варианта и уже никогда не будем возвращаться к этой теме. Здесь я просто говорю в компьютер. Перехожу на самые обычные наушники, уже есть разница, не правда ли? Ну а сейчас возвращаюсь к своей любимой петличке. Это еще не все. За время съемок я заметила один маленький нюанс. Основное видео я записываю на фотоаппарат Nikon. Иногда что-то идет не так и возникает необходимость перезаписать маленький кусочек. Так вот, не ленитесь сделать это на ту же самую технику, иначе получится вот такой вот неровный звук. Давайте разберем 5 способов, как сделать видео узнаваемым и гармоничным. Однако, если мы говорим о кинематографе, всегда стоит помнить одно правило. Показывайте, а не рассказывайте. Приятнее увидеть за несколько секунд, как правильно порезать лук, нежели слушать долгое объяснение на пальцах. Если вы живете в многоэтажном доме, наверняка у вас есть соседи, которые неустанно каждый день катают по полу бильярдные шары, а ровно в 3 часа ночи рассыпают целое ведро маленьких шариков. Знакомо? Кстати, теперь вы знаете, что такие люди действительно есть. Но на самом деле человеческому организму куда сложнее справляться с полным отсутствием звуков. У людей, оказавшихся в акустическом вакууме, появляется чувство тревоги уже на 20-й минуте. Они просятся наружу с несколько опустошенным взглядом. Тогда можно мне войти наружу? Сами того не замечая, мы всегда ориентируемся по звукам, даже если они совсем-совсем тихие. Поэтому при просмотре кино, где все предметы и люди перемещаются беззвучно, нам становится несколько некомфортно, а картинка кажется неестественной. В мире кино всегда есть люди, которые отвечают за шумы. Настя, пойдем гулять? Кажется, у меня тоже такие есть. Их называют фолио-артистами, шумооформителями или шумовиками. Они занимаются созданием и записью звуковых эффектов. Всегда хочется дать зрителю возможность пережить ваше видео именно так, как представляете себе его вы. На этапе постпродакшена, то есть когда видео уже отснято и смонтировано, его нужно наполнить объемным звуком. Это и есть искусство фоли.
Фолиартисты работают в специальных звукозаписывающих студиях. Они находятся перед большим экраном, на котором проигрывается небольшой фрагмент из фильма и воспроизводят звуки с помощью набранного опыта, безграничной фантазии и огромного количества предметов, находящихся в студии. Время пролетает незаметно. Всевозможные элементы гардероба, спорт-инвентаря. Кстати, озвучивать драки и динамичные сцены – это тот еще спорт. Представьте, сколько нужно сил, чтобы в одиночку записать огромное количество ударов и пощечин. Я как-то озвучивал фильм о бегуне Стиве Префонтейне. Посмотрел на экран и подумал, да вы смеетесь, что ли? Ведь там еще надо кучу бегунов озвучить. Так что я тут целыми днями километры нарезал. Для того, чтобы у режиссеров и фолиартистов не произошло никаких разногласий, составляется так называемая карта фильма. В ней указано нужное время звука и его словесное описание. Если звук очень короткий, его сложно записать с большой точностью. В такой ситуации помогает цветная линия стрима, которая перемещается слева направо. Когда она совпадает с синей линией, необходимо издать звук. Получается очень точно. Зрители не всегда знают, что именно помогает им понять происходящее за пределами локации. Вспомним географический эксперимент Кулешова. Сначала мы показываем крупным планом город, а потом резко переносимся внутрь кабинета. Так зритель сам понимает, где находится этот кабинет. Но что если провести похожий эксперимент со звуками? Вот сейчас создается ощущение, что я где-то в деревенском домике и за окном поют птички. Но вот мы меняем звуковое оформление, и я уже в городе, хотя продолжаю сидеть на том же месте рядом с тем же самым компьютером. С помощью таких эффектов мы можем предупредить зрителя о том, что через несколько секунд появится на нашем экране. Что ж, кажется, пришло время применить полученные знания на практике. Я вернусь к своему маленькому ролику и сразу же задам вопрос, что именно я хотела сказать. К примеру, можно поддержать тех, кто устал сидеть дома на карантине. Добавим несколько ободряющих фраз. Остается только окончательно погрузить зрителя в атмосферу с помощью звуков. Большинство эффектов позаимствую на сайте Звуки Про. Здесь очень удобный поисковик, поэтому найти можно практически все, что угодно. Таких сайтов немало. FreeSound, FreeSFX и фонотека Его Величества Ютуба. Несмотря на такое разнообразие, звуков гитары я не нашла, а шаги мне просто стало интересно воспроизвести самой. Для этого отыскала максимально тихое место. Чтобы звук был более насыщенным, можно использовать немного кофе. Звук оказался слишком резким, и я принесла с огорода немного травы. Вот теперь выходило именно то, что я хотела. Очень важно следить за собственным дыханием, для того, чтобы маленький мальчик в кадре не сопел, как взрослая тетенька. Мне придется немного поработать над звукокоррекцией, потому что в помещении достаточно много эха. Чтобы его уменьшить, вы можете положить вокруг съемочной площадки обычный туристический коврик. Это даст нужный эффект. В момент с печкой я добавила 3 разных звука. Открывающаяся дверца, поленья и звук костра. Давайте смотреть, что же у нас получилось. Начинайте наполнять свою жизнь смыслом. Занимайтесь любимым делом. Создавайте новое. Пускай рабочее место будет уютным. А вечера теплыми. Как вы видите, озвучивание кино – это очень творческий процесс. Поэтому, если у вас есть свободное время и желание, присылайте результат ко мне в группу и обязательно вставьте бэкстейджи со съемок. Всегда очень интересно наблюдать за творчеством людей. А на этом все. Пока-пока!